Вот это. Мы подъезжаем к Кирову. Вот такая большая река. И дожди, дожди, дожди. Я смысл река, я в такие лежала. Я так и поняла. Ну, до Кирова еще целый час, почти что. Обожаю ехать и смотреть на реки, на большие. Еду и думаю, огород бы мой там полил. Тут все поливает, заливает. Аж ливень был. Смотрите. Едем мы в первом вагоне, и сейчас перецепили. И наш первый вагон в конце. Я вышла полюбоваться этой красотой. Всем здравствуйте, дорогие мои друзья, уважаемые мои подписчики и гости моего канала. Мы уезжаем от Кирова. Вот и утро второго дня. Пасмурно, но не дождливо. Скоро будем стоять час в Красном узле. Притормаживаем, что ли? Смотри же, ребята, какие классненькие. А там дальше. Такие у них ноги длинные. Ага. Фермы какие-то. А там, наверное, коровы, да? Ага. Ой, бараночки. Мы стоим в Красном узле целый час. Мы стоим на второй платформе. Перешли через поезд. Вышла за хлебушком. Хлеб закончился у меня. На улице. Ну так, ни тепло, ни жарко. Легкий ветерок. Сейчас пробегусь по магазинам и вернусь. Полюша осталась в вагоне. Купила вот такие галеты. Соскучилась по галетам. Хлебушка. 20 рублей хлеб, нормальная цена. Полюш, угадай, вот это что купила я? Не знаю, какой-нибудь Это для пирожок. тебя. С вишней? Да, Спасибо. для тебя, Полюшка. Свежий потрогай, да? Хорошенький. Ой, осторожно. Вот такой хлеб. Очень пористый, дырчатый, доченька. Как ты мне купила. Но очень вкусный. Надеюсь, что вот это тоже такой же. Он очень легкий. И по размеру тоже полбулочки. У тебя только нарезка была, может, потоньше.
Здесь чуть потолще. Но думаю, что будет тоже превосходный хлеб. Не люблю плотные хлеба. А вот это вот прям вообще то, что надо. Мы уезжаем из Саранска. И не часто встретишь вот такие кадры из последнего вагона. Вот так близко можно посмотреть стадион, яркие цвета домов. Здорово. Алюшка там занята, в телефоне не пошла. Много потеряла. И опять же хочу сказать по поводу попутчиков. Хорошие, разговорчивые, общительные попутчики. Это здорово. Молодая девушка Настенька, 33 года. Семья едет отдыхать. Средних лет, с мальчиком 5 лет. Мужчина едет с вахты. В общем, как всегда, отлично едем. Мы прибыли в город Пензу. И вот так поближе покажу двухэтажный поезд. И сама посмотрю. Что-то не пойму. Все пусто. Ветерок свежий. Ой, пошла прогуляться, а то уже косточки все засиделись, залежались. Проводила Настеньку, нашу попутчицу. И пошла гулять. Стоим 45 минут. Газетки, журнальчики, магнитики, игрушки. Частники ничего не продают. Стоят продуктовые ларечки. Ресторан. Надо хоть в ресторан сходить, посмотреть, что там есть в наше время. Продуктовые киоски. Везде очереди. В основном покупают мороженое. Дошла до 10-го вагона. И сейчас зайду в ресторан. А он действительно пустой. Его таскают с места на место. Маневрируют. Так что я не ошиблась. Наверное, формируют состав. Москва, Пенза. Прочитала. Пойду посмотрю, какой ресторан. Что там есть. Вот в таком зеленом стиле. Очень красиво. Ну, конечно, можно посидеть
пообедать. Пойду посмотрю, какое есть меню. На 2 человека есть столики. Ну я сейчас пока ей ничего не пишу, ничего не звоню. Нет, Такие нет. барные. Не-не-не, я пока ничего не делаю. Я домой приеду, потом попозже. Так, и вот так Да ты покажу чё? с этой стороны. Я не взяла очки. Ну ладно, все, создавай. Так, ну все, пошла дальше. Еще время есть. Пойду выйду там же и прогуляюсь по улице. И так вот покажу зал. Да я вообще, посмотрим, что будет. О, 1000 лет не была в таких купе, как в Советском Союзе. Пройдусь, поностальгирую. Есть табло 15-15, плюс 20. Я нахожусь в 7-м вагоне. Лазю по вагонам. Ну и пошла на улицу. Вот так, побывали в купе-вагоне. Ветерок относительно теплый. И я возвращаюсь в свой вагон. Где-то есть вагон с собаками, с животными. Потому что видела несколько собачек на перроне. Ну, это, наверное, в каждом поезде сейчас есть вагоны с животными. Солнышко провожало нас в Ухте и встретило в Пензе. Остальная вся дорога была дождливая. Уважаемые пассажиры, будьте внимательны и осторожны. По второму пути проследует локомотив. Будьте внимательны и осторожны. По второму пути проследует локомотив. Пришла в вагон, Полина говорит, закончилась вода. Люди уже, думаю, больших очередей не будет в магазинчиках. И хочу узнать, сколько стоит 5-литровая бутылка воды на вокзале. Сейчас мы это узнаем. Не то, что на вокзале, а по пути, в дороге, на перронах, между поездами. А 1,5-литровая почем вода? 80. А 2-литровая? 130. На 50 рублей разница? Да. 80, полторашка. Сейчас посчитаем. 3 литра 160. Вот такие мы с Полиной водохлебки. Вот это моя бутылка. У меня вот столько осталось воды. Сегодня я ее допью, мне не хватит. Полинина бутылка пустая. Сейчас отнесу ее в мусор. И купила 2 полторашки. Получается 3 литра 160 рублей. А вот эти пятишки мы брали по 51 рублю. 51 даже? Или 53. 53. Ну, рубь туда, рубь сюда. Так что в следующий раз, дорогая, нам надо брать 2 по 9. 2 по 9? Сразу по 19. Нет, по 19 тащить тяжело. Но 3 бутылки 5-литровых на двоих нам надо брать на дорогу. Пошла выкидывать твою бутылку. Гуляю дальше. И попить хочу, кстати. На, прибирай куда-нибудь водичку. Ставь Холодненько. О, с холодильника. прекрасно. Ну, прохладненькая такая. Пока я свою буду пить, та нагреется. Ну, вот так уже ехать веселее.
Когда солнышко, уже видно, что это средняя полоса. Станция Скрябков, что ли, Скрябков. Уже нету боров сосновых. Где-то здесь еще должны быть березовые рощи. Вчера вообще был какой пасмурный, плаксивый день. День отъезда. Ехали с ливнем, с дождем. Погода плакала, что мы поехали. Мчимся дальше. Из родных краев в родные края. Срубила печенку. Уснула. Ночью говорю, что будешь делать? Спать. Так сладко спит. Ти, Господи. Губки бантиком. Носик, лобик. Еще сладкая девчонка. Солнышко мешает спать. Нет, не мешает. Время подходит к 18 часам. Сейчас мы проехали Сердобск. Следующая наша станция будет в 19:38 Поварина вроде бы. Уже забыла. И наш путь продолжается. Завершается второй день. Ну, еще не завершается. Идет к завершению второй день нашего перемещения. Какие купола там красивые. И я опять же вышла в тамбур. Разговаривает проводник по телефону. Кто не подписался на мой канал, подписывайтесь, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Ставьте лайки, тем самым вы поможете развитию моего канала. Пишите комментарии. И на сегодня все. Всем пока-пока. Ролик, наверное, больше подходит для тех, кто любит дорогу. Я вот обожаю, так могу часами смотреть и ехать.